Привет, литовские братья! <социт> как бы очень много лет у нас вот эта нить нашей дружбы, которая была заложена еще в 80-х годах на заре нашего фанатизма, эта нить практически обрывалась, и ну, люди, наверное, практически не общались, но последние годы мы видим, что мы очень много делаем и мы, и вы тоже, что очень радует, для того, чтобы наша дружба вышла опять на былые позиции. И у нас это вроде хорошо получается. Последний год, вы знаете, очень был сложный для нашей страны, для нашего движения тоже непростой. И вы всегда показали с самой наилучшей стороны, с которой можно в этой ситуации скажет так, в этой позиции дружеской себе показать. Мы вам очень благодарны. Я думаю, я не ошибусь, если скажу это от всего. Понацького движення Київ» за ту і підтримку, яку ви для нас показували. Це букві і цей год це ми більше від вас це... почувся. Користь таки всього наговорив, Я хочу просто підсумувати з новим роком. Я сподіваюся, що в новому році ми будемо ще дружніше, ще більше часу проводити разом. Акций, а у нас <связь> да, будем на, уже налаживать такие более продуктивные отношения, потому что Украина, Евросоюз, сами, понимаете, а, глядя на курс евро, это наиболее актуально для нас, может и для вас. Поэтому <связь> будем работать за... в этом направлении. С Новым годом, парни и девушки, спасибо вам большое. Надеемся, для Литвы, для Украины, для Жальгериса, для Динамо Киева этот год будет счастливым, год будет приносить победы на всех фронтах. Спасибо, Динамо Жальгерис.